и наш организм его не синтезирует, потому что с витаминами очень связаны макро-микроэлементы и ферменты. Не забывайте про бромелайн, не забывайте про бромелайн, везде его надо добавлять, потому что без ферментов не работают ни микро- ни макроэлементы, ни витамины. Поэтому, вот, на мой взгляд, особенно то, что касается сейчас простудных вот всех заболеваний, да, то, что касается иммунитета, это, конечно, в первую очередь, то, что Наташа сказала, очень хорошо про кошачий коготь, я его тоже очень люблю, я с ним давно уже знакома, поэтому кошачий коготь, на мой взгляд, все-таки все, все иммуномодуляторы можно принимать в первой половине дня и нужно, то есть это во время еды, или после еды, или, допустим, можно до еды, кто нормально не страдает, никто там гастритом или додонитом, там губитом и так далее, то, конечно, если не повреждены стенки желудка, то можно и до еды, пожалуйста, больше усвояемость идет, потому что с пищей не соприкасается, да. Вот. А то, что касается, если уже есть какие-то хронические заболевания, но ну, на мой взгляд, это все-таки во время еды или после еды, и очень большим количеством действительно воды надо запивать, это два с половиной литра воды надо пить в сутки, и во время обеда, вот где-то в первой половине дня. Если есть какие-то вот как черный тмин, я все время о нем говорю, про который мы раньше рас, э, рассказывали. Черный тмин очень сильный тоже иммуномодулятор, и куркумин, и онкопротектор, и тоже гриппрейши, про который мы будем потом говорить очевидно на следующих занятиях. Но, э, Маринка, почему в, в, во второй половине дня можно ее пить и даже вечером, потому что существует гормон мелатонин, который находится в черных минах. И омега. Омега. У нас, к сожалению, пока только в Европе и в Турции есть омега-3. Мы все-таки ждем сертификацию. И, конечно же, мы очень-очень ждем, то, что касается сегодняшней темы иммунитета, конечно, мы очень ждем ГАД-20, который поступит сейчас вот буквально, может, даже в конце апреля. Это противораковый препарат, который идет в первой, второй, третьей степени. Вот мы его очень ждем. Все-таки Украина его сертифицировала тоже и запустят в ближайшее время. Очень сильно то, что касается иммунитета, вот то, что у вас на слуху, конечно, обязательно смотрите. Конкретно, особенно Маринка, у кого страдает нервная система, потому что она очень напрямую связана с иммунной, где у кого не хватает B12 и B6. Вот это как раз кровяные те же тельца, которые вырабатывают костный мозг если есть нехватка этого, этих витаминов, конечно, группа витамина В, это спирулина, пожалуйста, конечно, в большом количестве надо. И вот все-таки я считаю, что если кошачий коготь пить после еды, там, то спирулина за 20 минут до еды. Это и очищение будет организма, и поставка всей, всей группы витамина В, и плюс те витамины, которые находятся в спирулине, это кладезь просто, я считаю, что всем надо его пить. Но и там поставить.